І детальніше обговорити тему зустрічі Великої Сімки, ми запросили до нашої студії політолога міжнародника Миколу Капітоненка. Микола, доброго дня вам. Добрый день. Які із меседжів, які були виголошені під час вчорашньої сьогоднішньої зустрічі голів держав Великої Сімки, ви почули, які є важливі для розуміння майбутнього України? Во-первых, це сигнал о тому, що Україна стається на пов'язки дня мірової політики. и что страны Запада, развитые демократии, достаточно последовательны в том, чтобы отстаивать те принципы мироустройства, которые были нарушены агрессией России. Если сравнить ситуацию с тем, что было год назад, то, я думаю, можно отметить, что последовательности в действиях западных стран не уменьшилась. И, в общем, этот саммит показывает, что диалог с Россией будет достаточно жестким, и требования к России в долгосрочной перспективе будут сохранены. Это самый важный сигнал для украинской дипломатии и внешней политики. А с приводу санкций? Санкции, очевидно, будут продолжены. Никто не ставит вопрос о том, чтобы их снимать. Речь идет о том, что, возможно, их придется усиливать. Единство, к которому так стремились Соединенные Штаты, что было очень важно для них между Европой и Америкой, сохранено. Поэтому я думаю, позиция по отношению санкций, в отношении санкций будет достаточно последовательна. Кроме того, Звучала идея о том, чтобы создать специальный фонд для того, чтобы компенсировать внутри самих западных стран, компенсировать часть убытков для тех европейских государств, которые особо страдают от режима санкций. Это тоже свидетельствует о долгосрочности и серьезности намерений Запада в том, что касается санкций против России. То есть Россию заставят так или иначе заплатить достаточно дорого за то, что... Она які ще інструменти ви бачите, або ви чули, про які інструменти згадувалося під час зустрічі Великої Сімки з приводу послаблення Росії, для того, щоб вона все ж таки пішла з України? Дело в тому, що Большая Семерка – це такий клуб, де обговорюються достаточно абстрактні і ідеї, які имеють довгосрочний характер. Такий, концепции, направленные в будущее. То есть ожидать каких-то конкретных решений от этого саммита, и такого формата международного сотрудничества, смысла нет. Здесь важные сигналы, важные посылы, важные какие-то стратегические решения. А конкретные меры распадаются на целый ряд шагов. Это касается и реакции в рамках НАТО на то, что делает Россия, и реакции на межгосударственном уровне со стороны крупнейших европейских государств. Реакції Європейського Союзу в різних форматах, в тому числі в форматі восточного партнерства. Тобто, будут конкретні шаги, будуть предприниматься вне формата Большой Сімерки. Так, це зрозуміло. А, ще сьогодні в Польщі відзначають 95-ту річницю. А... Союзу України та Польщі спільного визвольного. Як ви бачите, цей можливий східноєвропейський якийсь об'єднаний конгломерат країн від Балтії і до Чорного моря разом з Україною? Наскільки він може бути таким сильним гравцем з огляду на стримування агресії Росії далі на Захід? Ми время час від времени, возвращаемся к этой ідеї субрегіонального сотрудничества від Балтійського до Чорного моря в різних форматах, которые объединял би страны, так или иначе связанная российская угроза, имеющие схожий геополитический интерес. Эта идея была и в 90-х годах, когда в этом регионе была серая зона безопасности, так называемая до расширения НАТО и Европейского союза. Эта же тема потом возникала после Оранжевой революции в виде сообщества взрослых демократических государств. Эта же тема возникает и сегодня, год назад, когда шли серьезные дебаты о том, какой будет внешняя политика Украины в будущем, и какие должны быть ее приоритетные направления развития. Этот сценарий налаживания субрегионального сотрудничества был одним из э, наиболее обговариваемых. Главная проблема здесь, во-первых, дефицит э, силовых ресурсов, чтобы уравновесить российские возможности, мало потенциала стран региона, хоть Балтийского, хоть Черноморского, хоть большого мегарегиона Балта-Черноморского. Ну и, во-вторых, э, все-таки страны уже здесь частично интегрированы, кто-то член НАТО, кто-то член ЕС. И таких, как Украина, которые продолжают оставаться в этой серии зоне безопасности, осталось не так много. Естественно, нужно объединять усилия всегда, когда интересы совпадают, но проблема в том, что... Ресурсів таких такого біднення буде все таки недостаточно, поэтому нужно искать новые форми взаимодействия з другими угу. акторалельно з нашою розмовою. Ми транслюємо засідання Великої Сімки. От там виступає Барак Обама. я пам'ятаю, як місяць тому із оточення Барака Обами сказали, що в принципі він не проти взяти участь у переговорному процесі з приводу врегулювання ситуації на Донбасі. Українська сторона сказала, що ми таке запрошення відправили. Ну і після цього все заглухло. Чему? Дело в том, что для Соединенных Штатов ситуация и игра, которую им приходится играть, несколько отличается от того, с чем столкнулись европейцы. То есть угрозы, связанные с конфликтом на территории Украины, для США более долгосрочные и более-менее непосредственные, так сказать. То есть они связаны с поддержанием основных принципов мироустройства. Для европейцев эти вызовы более близкие, географические и представляют собой определенную угрозу прямую. Поэтому они гораздо активнее, чем американцы, занимаются практической переговорами и попытками найти решение этого конфликта или, по крайней мере, остановить эскалацию. США так или иначе влияют на этот процесс. То есть то, что они официально станут, может расшириться формат, фактически мало что изменит, просто как бы институциализирует то, что уже есть на практике. Но с другой стороны, расширится количество разнообразных интересов, которые будут преследовать стороны Этих переговоров, что может их замедлить просто-напросто. Поэтому я думаю, что те форматы, которые есть на сегодняшний день, они достаточно рабочие и достаточно оптимальные. Участие в них Соединенных Штатов, если оно будет подкреплено какими-то очень серьезными ресурсами, на что пока, судя по всему, американская администрация не готова, могло бы поспособствовать достижению мира более скорому. А mm -hmm. просто на уровне расширения количества разговаривающих сторон этого недостаточно будет. З приводу тих законопроєктів, чи як вони там називаються в Сполучених Штатах, які Сенат і Конгрес ухвалив з приводу надання летальної зброї для України. Однак Барак Обама ще думає. А як ви думаєте, чому він зволікає? Ну я думаю, що президент країни в ситуації знаходиться завжди більш чим ніж да, чим депутті у нас депутати і члени конгресу в США. То есть решение предоставления летального оружия Украине, оно может привести к неоднозначным последствиям. Об этом было сказано достаточно давно, как только эта идея стала обговариваться. Обама это понимает, во-первых, и действует осторожнее. Но, во-вторых, он считает, что эффективно использовать это как угрозу для давления на Россию. И это, я думаю, что это приносит результат. Поэтому почему не продолжить это использовать дальше? Панамиколо. Чи э, находите вы подтверждение той информации, что э, Путину в Сочи э, Керри передал э, ультиматум від Заходу, або очільник Кремля изменяются, або санкции будут ще жорсткіші? Нет, я не вижу пока оснований так думать, потому что какого-то качественного изменения стратегии Кремля в Украине не происходит. Я думаю, что то, с чем мы на сегодняшний момент имеем дело, это следствие просто того, что у России ограничены ресурсы и улучшить ситуацию для себя она не может. Поэтому конфликт к этому состоянию пришел сам по себе. Никаких дополнительных ультиматов здесь не нужно было, это во-первых. А во-вторых, я так понимаю, что когда решение принималось Путиным о том, что делать в Украине еще в прошлом году, Брались во внимание те возможные способы давления, которые Запад может оказывать, все возможные угрозы, с которыми Россия может столкнуться, и потери, и риски. И пока что стратегия российская свидетельствует о том, что Путин готов на эти риски идти. Угу. Західні партнери України, вони прив'язали свої санкції до яких процесів? До анексії Криму, до виконання Мінських угод, до всього разом? Я думаю, що санкції прив'язані і к тому, і к другому. Но страны Запада, обладая значительными преимуществами по сравнению с Россией, могут позволить себе играть в долгую, и поэтому на сегодняшний день не заостряют внимания на выполнении минских соглашений, заставив, если Кремль это сделает, то он загонит окончательно конфликт в невыгодную для себя патовую ситуацию, в тупик фактически. И после этого следующей на повестке дня появится вопрос Крыма. То есть это очень грамотная, на мой взгляд, долговременная стратегия построения отношений с Россией. Угу. А, так як ви вважаєте, чи може нам допомогти, і взагалі навіщо зроблені були заяви у Великобританії про те, що стратегічні ракетні комплекси Сполучених Штатів можуть бути поставлені на їхній території для того, щоб загрозу з боку Росії трохи нейтралізувати? На відповідь дуже очень взвішений, дипломатичний, на всю ту так сказати? чепуху, которую российские представители некоторые позволяли себе в сфере ядерной риторики. Это очень чувствительная сфера, и перед тем, как что-либо в ней озвучивать, нужно очень хорошо все продумать, взвесить, чего сделано не было. И нагнетая напряженность на разных фронтах европейских и в разных сферах, россияне просто должны понимать, что рано или поздно они столкнутся с ответными мерами со стороны государств, которые обладают гораздо большим потенциалом. Это касается и как сферы обычных вооружений, можем увидеть активность НАТО возросшую, изменения в планировании и в подготовке работы Альянса. И это же касается ядерной сферы. То есть какие-то ядерные угрозы, шантаж и прочее сотрясание воздуха они не могут остаться без ответа. И это часть как раз ответных мероприятий. Как вы. Знаєте ви чи не знаєте? От на таких самітах, як зустріч Великої Сімки, обговорюються лише питання безпеки з приводу ä, дій е, Російської Федерації на території України на Донбасі та в Криму, чи також впровадження реформ в самій Україні, адже це гроші вкладені західними країнами до нас? Надо м, иметь в виду, Взагалі на саміті, на конкретно на этом саміті сімки, достаточно широка повестка дня. І в ній не тільки Україна находиться там традиційно останнє час. Большая семерка уделяет большое внимание состоянию глобальной экономики, экологии, энергетики. То есть вот эти сферы, они очень важны. И я думаю, что Украина рассматривается без отрыва от всех этих вопросов. И, естественно, в центре внимания лидеров государств Большой Семерки экономические вопросы, в том числе экономика Европы. А Украина, подписав соглашение об ассоциации, волей-неволей, то есть в силу тех обязательств, которые оттуда вытекают, становятся частью проблематики европейской экономики. Поэтому я думаю, что кулуарно и, может быть, даже не очень вопрос о том, как именно будут расходоваться средства финансовой помощи, кредитов, которые Украина сейчас получает. Ані, звісно, будуть займати важное місця. І вони всегда. Тобто, вопрос реформ в Україні і того, куди і як расходуются деньги, нерозривно зв'язано уже не перший місяць з вопросом поддержки України і оказанием дипломатичного давления на Росію. Угу. Тобто, ми, скоріше за все, скоро будемо бачити, як з новим кредитом до українського уряду або державних установ приходить черговий інозець, який буде. смотрящим за тем, как будут использоваться на данные кредиты? Ну, придет он или не придет, или останется находиться в Брюсселе, или в одной из европейских столиц, но так или иначе следить за тем, как расходуются деньги, европейцы в любом случае будут, потому что Европейский Союз сегодня не в том состоянии, чтобы позволить себе неконтролируемые Огромні або безгранічні расходы, навіть в такій ситуації, коли він винужден підтримувати Україну згодян з Угу. Ну, безпеки. Таке саме ми бачили із кредитами від Японії. Спочатку була призначена був японець, призначений в український уряд в один із департаментів, а потім вперше за всю історію прем'єр-міністр Японії прибув до Києва і привіз нам домовленості про півтора мільярда доларів інвестицій. Да, Про что еще может свидетельствовать, что впервые за более чем 20 лет руководитель Японии зустрічався в Украине с руководителем нашей страны? Это говорит о том, что Украина, то, что происходит в Украине, имеет глобальное значение. То есть здесь речь идет не просто о очередном территориальном конфликте, а о том, что аннексирована территория, кусок территории с соседним государством, о том, что нарушены принципы мироустройства, в том числе того, те, которые были сформулированы после окончания Второй мировой войны о том, что у нас появляются общие проблемы в сфере безопасности даже с такими отдаленными государствами, как Япония. То есть мы, получается, имеем дело с теми вопросами и проблемами, которые находятся на общей повестке дня мировой политики, чего с нами последний раз, наверное, случалось только тогда, когда мы отказывались от ядерного оружия. То есть тогда тоже внимание было приковано. Украина была частью более глобальной проблемы нераспространения. Так и сегодня Украина становится иллюстрацией или частью проблемы сохранения или разрушения принципов мироустройства. Пане Микола, может свідчити про те, что Украина нарешті забывает суб'єктність у міжнародному праві? Ну, с формальной точки зрения, мы являемся полноценным равноправным субъектом международного права. Но то, что вы, скорее всего, имеете в виду, что мы скорее объект мировой политики то есть, на нас направлены усилия разных акторов. Это сохраняется. То есть то, що к нам сюди приїжджають більше, ми більше встречаемся, і більше контактів. Это следствие той тяжологій ситуації, в которой ми оказались. Пока що это не свидетельство того, що ми граємо більш активну, независимую или важную роль в мировой политике, самостоятельно играем і самостоятельно способні те задачи, которые нам хотілося б Угу. А про що може свідчити заяви керівників Китаю, що вони підтримують цілісність України? о том же самом, что то Китай... Они долго молчал, да? Давайте про историю. Да, ну, как бы китайцы, они, имея цел... находясь в очень сложном географическом регионе, так же, как и японцы, они не заинтересованы в том, чтобы принцип территориальной целостности, на котором покоится современный мировой порядок, по крайней мере, до прошлого года так было, чтобы этот принцип был разрушен. То есть для них это связано с целым рядом непосредственных угроз, и для них это гораздо более важно, чем какая-то там мифическая поддержка своего полуфантастического союзника в лице России. Поэтому позиция Китая очень понятная, и для нас она тоже важна, так же, как и позиция Японии, не в силу того, что географически эти страны близко к нам находятся, а в силу того, что это влиятельные государства, которые могут различными способами впливати на відновлення тих принципів, які були нарушено Росії. Угу. От е, я розумію, що це не до політолога міжнародника запитання, але все ж таки, як ви прогнозуєте, скільки ще має протриматися Україна от в цьому замороженому конфлікті з Російською Федерацією, поки діють санкції проти Росії для того, щоб е, країна-агресор ослабла настільки, що ми могли повернути свою територіальну цілісність, год назад, коли почався цей конфлікт, в основному оцінювалися запас прочності Росії в 2-3 роки в режимі санкцій. То есть я думаю, что прогноз был более-менее верным, и я думаю, что через как минимум год мы увидим только изменения, может быть, в политике России, если она сочтет цену, которую она платит за конфликт, в котором участвует, слишком высокой. И если она будет готова платить эту цену и дальше, то мы, имея дело с гораздо более сильным соперником, географически близким к нам, вынуждены будем находиться в состоянии замороженного конфликта, возможно, десятилетиями, так как это случилось, к сожалению, с другими постсоветскими странами, типа Молдовы или Грузии.